Человечество еще очень молодо. Ему всего несколько сотен тысяч лет. Ребяческий возраст. Солнцу миллиарды лет. Мы еще очень мало знаем не только о Солнце, но и о собственной нашей планете Земле. Что на дне океана, совсем близко от нас? Что над нами, в пространстве, которое мы по старинке называем небом? Ведь что ни год, мы узнаем о нем новое. Что у нас под ногами? Жидкое расплавленное ядро или вещество в еще неведомом нам состоянии? А что там, под 3-километровым панцирем вечного льда Антарктиды? Много еще предстоит нам узнать о нашей планете. Но и то, что нам уже известно, говорит о том, что вся красота ее и вся жизнь на ней рождены Солнцем и живы Солнцем. Египтяне считали Солнце главным божеством мира. Солнечным лучам посвящали они жертвы и гимны. На другой стороне земного шара, в нынешней Мексике, древние народы загадочно высокой культуры с высоты своих пирамид и храмов воспевали дневное светило. Стоунхендж в Южной Англии. Этот циклопический храм, сложенный в бронзовом веке из гигантских неотесанных камней, тоже был посвящен Солнцу. Христианство назначило Землю центром Вселенной. В это надо было верить. Декларации в книге «Бытия» делались от имени Господа Бога. Истина давалась верующим в готовом виде. Ее знала церковь и не полагалось искать другую, новую. Священное Писание объясняло решительно все. Церковь, властвуя над душами и умами, требовала одного – не усомнись. Каноник и врач Николай Коперник усомнился и пришел к выводу, что Земля не центр мира, а лишь одна из планет, обращающихся вместе с другими вокруг Солнца. На титульном листе своего бессмертного труда он сделал надпись: «Да не входит сюда никто, не знающий математики». Рукопись, написанная на изысканной латыни, была доступна лишь небольшому кругу людей, поэтому церковь поначалу не сочла ее опасной.
Первый вызов церковному авторитету в вопросах познания был брошен. В Итальянском национальном музее истории и науки хранятся рукописи, чертежи и приборы гениального ученого Галилео Галилея. Научные труды Галилея окончательно развеяли миф о Вселенной, в центре которой помещается Земля, а поблизости от нее рай. Телескопы Галилея. Первый в мире. Трубки сделаны из дерева, обмотанного бумагой и шерстью. С их помощью Галилей обнаружил спутников Юпитера, увидел ландшафты Луны, зарисовал пятна на Солнце. Его открытия не только противоречили священному писанию, они были изложены по-итальянски. Они могли подорвать веру многих тысяч людей, и Галилей был предан суду Инквизиции. Направляясь для допроса во дворец Инквизиции, Галилей понимал, что еще при увещевании святые отцы могут надеть ему на лицо раскаленную чугунную маску, раздробить пальцы, посадить на утыканное шипами кресло милосердия. А ему надо было еще написать беседы, труд, открывавший путь великим обобщениям Ньютона. Книга Галилея «Диалог» была сочтена преступной за прямую защиту учения Коперника. Ты верил и придерживался ложного и противоречащего священному и божественному писанию учения о том, что Земля движется и не является центром мира. Но дабы твои столь тяжелые и вредоносные заблуждения не оставались без всякой мзды, и чтобы ты впоследствии был осторожнее, июня 1633 года в церкви Санта-Мария-Сора-Минерва в Риме Галилей принес на коленях публичное покаяние. Он прочел нелепый текст, который инквизиторы ему всунули в руки. От чистого сердца и с непрекорной верой я отрекаюсь, проклинаю и ненавижу мое заблуждение и ересь. И вообще всякое заблуждение и мнение, противное Святой Церкви. Когда же узнаю о каком-либо еретике или подозреваемом в ереси, то донесу об этом святому судилищу или же Словам не верю. Такой девиз был начертан на гербе английского королевского общества, президентом которого был Ньютон. Умом он превосходил род человеческий, гласит надпись на цоколе. Великий ученый был отличный шлифовальщик зеркал, призм и линз. Он первый заставил луч света раскрыть свои основные свойства. Ньютон завершил поиски Коперника и Галилея.
им была создана стройная и строгая теория небесной механики. В этой игрушке показаны пути планет, но в ней не видна масса Солнца. Она больше массы всех тел, вращающихся вокруг. Она и является источником силы тяготения, который управляет движением планет. Что и говорить, Солнечная система чем-то напоминает часовой механизм. Равномерное, неизменное вращение вокруг осей. Сегодня, как миллиарды лет тому назад. Никаких неожиданностей, никаких случайностей, никаких происшествий. Тяжесть – вот сила, которая правит миром. Тяготение – двигатель великого часового механизма Солнечной системы. В нем основание всей ньютоновской механики. Если бы полвека тому назад кто-нибудь сказал, что Солнечная система похожа не только на часовой механизм, но и на оживленный перекресток, где всегда возможны неожиданные события, его освистали бы. Спустя 3 столетия после Ньютона наука выяснила, что Солнечная система – это не только часовой механизм, и в ней действует не только тяготение и закон инерции. Солнечный луч – желанный гость Симферопольской молодежной обсерватории. Будущие астрономы собственноручно, совсем как Ньютон, шлифуют стекла для своих телескопов. И совсем так же, как Ньютон, при помощи простой призмы, они расщепляют белый солнечный луч на составные цвета. Вот она, радуга, на столе науки, солнечный спектр. Налево самые длинные красные волны видимого света. Это басы солнечного оркестра. Так светится 1 тонн из аккорда водорода всюду, на солнце и в далеких туманностях. Далее располагаются лучи с более короткой длиной волны, подобно более высоким тонам. Каждый элемент имеет свой набор линий в спектре, свой цветовой аккорд, свой неповторимый особенный сигнал. По этим сигналам мы узнаем состав самых далеких небесных тел. Всего 8 минут тому назад этот луч покинул Солнце. Он принес корреспонденцию, которую надо расшифровать при помощи спектра. Вот так выглядит Солнце в лучах раскаленного кальция. А так в лучах одной из линий водорода, который носит красивое имя H-альфа. Солнце посылает нам не только лучи видимого света, но и радиоволны. Теперь они тоже включены в штат наших корреспондентов. Эти новые корреспонденты обладают большой пробивной силой. Они легко проходят сквозь любые облака. Однако их сообщения нельзя видеть. Их можно только превращать в кривые. Но астрономы научились улавливать их значения. Еще недавно, чтобы наблюдать солнечную атмосферу, нужно было ждать редких минут солнечного затмения. Сейчас затмение Солнца можно устроить внутри телескопа
при помощи маленькой искусственной луны нужного диаметра. Это протуберанцы. Миллиарды тонн раскаленной материи вздымаются на высоту в 1 000 000 километров. О механизме солнечных явлений есть много научных догадок, но загадок и того больше. Что такое Солнце? Чудовищный жар в миллионы градусов, вещество, распавшееся на атомы, атомы, разбитые на осколки, волновые содрогания непредставимой силы, прокатывающиеся на миллионы километров со скоростью звука. Звуки, от которых мог бы рассыпаться земной шар. Смотрите, как странно опадает эта огненная арка. Если бы здесь действовали только силы тяготения, вещество протуберанцев устремилось бы прямо к Солнцу. Но оно как бы скользит по обводам гигантского купола. Что это за купол? Из чего он? Это линии магнитного поля Солнца. По ним, как по рельсам, скатываются газы протуберанца. На Солнце есть все силы и все материалы, которые могут понадобиться, чтобы построить Землю со всей ее красотой. Но видите, в каком состоянии находится все это? В состоянии первого момента творения, хотя он и длится миллиарды лет. Взрыв, который длится миллиарды лет. Чтобы первый момент стал началом истории, началом жизни каждого из нас, стал истоком реки, первой секундой весны, любви, грозы и всего, что имеет начало, как имеет конец, нужно отдалиться от этого пламени, улететь от него на 150 миллионов километров. Здесь и начинается то, ради чего само Солнце стоит внимания. Начинается жизнь. Начинается жизнь, начинается роза. Роза была символом солнца в средние века. В розе нет ничего, чего бы не было на солнце. И розы не могло бы быть, если бы не было солнца. Роза есть солнце в мягких условиях. Большую часть сведений о верхней атмосфере Солнца ученые получили в результате наблюдения солнечных затмений. Природа ставит этот фундаментальный эксперимент без всяких затрат с нашей стороны.
Затмение начинается. Луна медленно и равномерно закрывает солнечный диск. Эта заслонка абсолютно непроницаема для электромагнитных волн, бегущих от Солнца. Поэтому можно будет с большой точностью определить, какие излучения испускается, собственно, Солнцем, а какие приходят к нам из его окрестностей. Солнце закрыто полностью. Мощный очаг радиоволн обнаруживается в солнечной короне. Что она такое? Из чего состоит вечная заря, которой короновано наше светило? Долгое время спектр короны был тайной для ученых. Но в нем была обнаружена линия 5303. А линия эта не существует ни в каких спектрах. Она появляется только в спектре короны. Быть может, это некий элемент, еще не открытый на Земле. Но если бы такой элемент существовал, для него уже был бы приготовлен номер в той гостинице, которая называется «Таблица Менделеева». Что за таинственная личность стучится в двери Менделеевской гостиницы? С трудом нашли комнату, в которой должен жить незнакомец. Он оказался сродни железу. Чтобы найти путь к разгадке, пришлось отодрать от атома железа 13 электронов. Такая чудовищная операция возможна лишь при температуре порядка 1 000 000 градусов. По-видимому, корона Солнца – это океан раскаленной плазмы. Чтобы экспериментировать с солнечным веществом, нам надо прежде всего это вещество иметь. А поскольку с Солнца мы получить его не можем, приходится создавать его здесь, на Земле. Этим занимаются физики. Оборудование этой лаборатории мало напоминает Солнце. Но тут изучается то, из чего состоит наше светило. Изучается газ, находящийся в состоянии крайней разряженности и очень высокой температуры. Изучается плазма. Солнечное вещество, тяжелый водород, нагретый до нескольких миллионов градусов, находится не за 150 миллионов километров, а здесь, в этом бочонке из нержавеющей стали. Оно занимает ничтожный объем, но можно смело сказать, что во всей Солнечной системе, от центра до самой далекой планеты Плутон, есть только 2 места, где это вещество существует. Солнце и наша крошка Земля. И тут, на Земле, оно возникло по приказанию человека. Шарик нашего глаза вобрал в себя всю беспредельность Вселенной. А на шарике нашей планеты мы своими руками воссоздаем и испытуем увиденный мир. Плазма создана. Но как удержать ее? Как покорить ее? Какой силой? В земных условиях плазма пока неустойчива. Найти средства для ее устойчивости значит решить проблему управления термоядерной реакцией. Это энергетика будущего. Но уже сейчас ясно, что плазма подчиняется электромагнитным силам не только на Земле, но и на Солнце. Когда я работал над сценарием этого фильма, мне очень хотелось показать
и рассказать, как и, главное, когда будет открыта управляемая термоядерная реакция. Ученые шутили, что они могут предсказать это радостное событие с точностью до плюс-минус 500 лет. Поэтому, думается, о будущем не стоит гадать. Что касается прошлого, то тут есть одна любопытная идея. Не кажется ли вам, что на протяжении всей истории человечества оно стремилось покорить плазму? Ведь с чего все началось? С огня. Конечно, пламя костра – это не совсем плазма, это очень слабенькая плазмочка. Ее электрические заряды ничтожны, ее ионизация пустяковая. Но, как говорится, лиха беда начала. Зевс знал, что делал, когда репрессировал Прометея. Раз огонь, значит, все паровозы, все пароходы. Век пара – это начало плазменной эры. Двигатели внутреннего сгорания – это тоже плазма, но уже более серьезная. Все ракеты, от мала до велика, все реактивные двигатели – это уже настоящая, могучая плазма. И даже такое шикарное достижение цивилизации, как газосветная реклама, все это плазма, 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 светящийся электропроводный газ. Биологи говорят, что жизнь вышла из моря. Весьма вероятно, что рано или поздно она вновь обратится к морю, к воде, как к неисчерпаемому источнику энергии. Там, в глубине, лежит таинственный ключ к тому, чтобы превращать воду в энергию при последствии управляемой термоядерной реакции. Ключ этот – плазма. Но как открыть им тайну? Сейчас мы еще этого не знаем. Но мы узнаем, мы обязательно узнаем. Вооруженные опытом Земли, мы рассматриваем Солнце. Оно состоит из плазмы, и мы видим, что плазма послушна магнитному полю. То, что мы наблюдали в пробкатроне, маленький, тоненький шнурочек плазмы, пульсирующий под действием магнитного поля в течение каких-нибудь несчастных долей секунды, то там, на Солнце, происходит в гигантских масштабах и в течение очень длительного, неопределенно длительного времени. Ну что ж, ведь деление атомных ядер урана тоже наблюдалось сначала в небольшом сравнительно настольном приборе, а потом были созданы атомные реакторы, атомные электростанции и даже атомные корабли. На Солнце появились пятна. Это неизменно привлекает внимание ученых, потому что обычно сопровождается и другими проявлениями солнечной активности. Очень сильное магнитное поле мешает переносу тепла из недр Солнца к поверхности. Магнитные острова видятся нам с Земли темными пятнами на ослепительном солнечном диске. Для того, чтобы внести ясность в масштаб событий, мы помещаем на фотопластинке мерку. Маленький кружок около пятна показывает размер планеты Земля. Документальный кадр. Такой видится с Земли вспышка на Солнце. На самом деле это явление сравнимо по мощи со взрывом миллиарда водородных бомб. Разумеется, на Земле и в околоземном пространстве. Неприятности. Магнитная буря бушует над планетой. Магнитный компас не хочет работать. Нарушена радиосвязь. Навигация становится опасной. Космические полеты угрожают жизни космонавтов. Комментирует эти события директор Крымской обсерватории Андрей Борисович Северный. Исследование магнитных полей
солнечных пятен представляют большой интерес для изучения возникновения вспышек, этих огромных взрывов, которые иногда появляются на Солнце. Вспышки сопровождаются испусканием частиц и космических лучей, представляющих серьезную радиационную опасность для полетов космонавтов. Поэтому исследование магнитных конфигураций поля, которые возникают в группах солнечных пятен, представляет из себя не только теоретический, но чисто практический интерес. С этой целью в Крымской астрофизической обсерватории выполнена работа по моделированию групп солнечных пятен, по моделированию магнитной обстановки на Солнце, которая может приводить к появлению солнечной вспышки. Ученые отбирают группу пятен, от которых зависит конфигурация или структура магнитного поля в районе возможной вспышки, и воспроизводят ее в комнатном масштабе, соответственно расставляя электромагниты. Затем на их торцы накладывается экран. Простой школьный опыт ставится на службу большой науки. Железные опилки делают видимыми силовые линии магнитного поля. Если в группе пятен мы имеем крутые перепады, сильные перепады магнитного поля, и если эти перепады быстро совершаются со временем, то очень велика вероятность того, что в этой группе возникнет большая вспышка. Можно произвести замеры и определить перепады магнитного поля в группе солнечных пятен. Вспышку надо ждать в нейтральных точках магнитных полей. А теперь перенесемся на Землю. Магнитное поле нашей планеты простерлось ввысь на десятки тысяч километров и достигло бы еще большей высоты, если бы не солнечный ветер. Сильный ветер, поток солнечной плазмы, непрерывно дует в Солнечной системе. Этот могучий вихрь состоит из заряженных частиц. Он атакует нашу планету, грозя уничтожить на ней все живое, а Земля отбивает его атаки своим магнитным щитом. Неслышный, невидимый бой за нашу жизнь. Он идет непрерывно ночью и днем. У дневной стороны Земли ее магнитное поле сдавлено, сжато солнечным ветром. У ночной стороны оно вытянуто на десятки земных радиусов и, вероятно, теряется в пространстве. При вспышках ветер усиливается. Заряженные частицы по магнитным силовым линиям мчатся к полярным шапкам Земли, и тут солнечный ветер становится видимым. Возникают полярные сияния. Молния на столе науки. Но и эти искусственные молнии, и самые страшные грозы на свете, и даже самые мощные линии передач – ничто по сравнению с теми гигантскими реками электричества, которые текут над землей. Оказывается, электрические токи текут и в земной коре. Для того, чтобы их обнаружить, металлические стержни заземляются на некотором расстоянии один от другого и соединяются с электроизмерительным прибором.
Ученые убедились, что эти очень непостоянные, быстро меняющие свою интенсивность токи с поразительной точностью отзываются на малейшие изменения в магнитной погоде Земли. Следовательно, прислушиваясь к слабым электрическим сигналам, которые подает нам Земля, мы можем с большой точностью следить за явлениями, протекающими в верхних слоях атмосферы. Доктор физико-математических наук Троицкая – одна из ведущих ученых в области земных токов. Мы попросили Валерию Алексеевну рассказать нам о своей работе. Пожалуйста, Валерия Алексеевна. Мы изучаем кривые земных токов и высокочувствительные записи магнитного поля так же внимательно и так же подробно, как врач изучает электрокардиограмму больного. С помощью этих записей мы пытаемся разгадать весьма сложный код, которым природа сообщает нам важные сведения о космическом пространстве. В этой записи бросаются в глаза характерные быстрые колебания. Вот, вот и вот. А что они обозначают? Эти колебания отражают силу солнечного ветра, а эти позволяют нам прослеживать за вторжениями заряженных частиц в верхнюю атмосферу. Нужно сказать, что после тщательного анализа мы смогли обнаружить и очень точно определить моменты 3 высотных ядерных взрывов, которые были произведены Соединенными Штатами в Южной Атлантике и на высоте 500 километров. Неужели ядерные взрывы, которые производились американцами высоко над Атлантическим океаном, вы обнаружили, находясь в Москве? Совершенно верно. И я надеюсь, что дальнейший анализ наших записей сослужит еще более важную службу в получении необходимой информации об околоземном пространстве, которая необходима для полета в космос. Над этим мы сейчас и работаем. Грубые камни, совершенно обыкновенные, неотесанные. А между тем во Вселенной они редкие, как алмазы чистой воды. На протяжении существования человека на Земле он был уверен, что вещество в виде твердых и жидких тел и даже в виде воздуха есть исходное, исконное состояние материи. На самом же деле в плотном, устойчивом состоянии находится лишь ничтожная часть материи. Солнечная система заполнена очень разряженным газом, все частицы которого имеют электрический заряд. Они живут по своим особым законам. В какой-то миг минусов оказалось больше в одной части пространства, а плюсов в другой. Это значит, образовался перепад потенциалов. Равновесие нарушено. В этом невидимом танце участвует ультрафиолет и рентген. Прокатываются радиоволны. Рождаются и умирают колебания. Проносятся частицы сверхвысоких энергий. Невидимая Земля во много раз больше, чем Земля видимая. Лавины частиц обливают нашу планету. Их прохождение отмечают приборы, стоящие в дозоре науки. Как действует солнечное излучение на жизнь, на клетку, на кровь? Эту проблему первым поставил перед наукой недавно скончавшийся профессор Чижевский. Многие ученые считали Чижевского мечтателем, хотя он был почетным членом 30 академий и научных обществ Европы и Америки. Но ведь в свое время мечтателем считался его старший друг Константин Эдуардович Циолковский.
Труды Чижевского, его смелые гипотезы нашли энтузиастов во многих странах. Представители гелиобиологии настаивают на том, что здоровье людей связано с процессами на Солнце. Их взгляды считаются спорными, их эксперименты и методы исследования недостаточно строгими. Однако познакомимся с ними. Японские исследователи профессор Мэки Токата и его коллега, доктор медицины Хатоситы Тосиюки, исследуют влияние солнечного излучения на реакции в сыворотке крови. Они считают, что кровь реагирует на хромосферные вспышки, солнечные затмения, на восход и заход солнца, на солнечные пятна. Слово советскому гематологу Николаю Александровичу Шульцу. После катастрофических процессов на Солнце в картине крови происходят изменения, подобные тем, какие наблюдаются после ядерного облучения. Уменьшение количества белых кровяных шариков, изменение процентного соотношения их видов позволяют рассматривать кровь как высокочувствительный индикатор колебаний солнечной активности, как бы зеркало внешней среды. Италия, Флоренция. Профессор Джорджо Пикарди рассказал нашему кинооператору о своих 15-летних исследованиях. Это простейшая реакция, говорит профессор Пикарди. При смешивании двух коллоидных растворов образуется осадок. На проверку даже эта простейшая реакция, как и тысячи других, оказывается зависимой от электромагнитных возмущений в космическом пространстве. Чтобы результаты опыта не зависели от случайностей, мы осуществляем большое число совершенно однородных реакций одновременно. При этом часть пробирок мы оставляем открытыми, а часть прикрываем медным экраном, не пропускающим электромагнитные волны. Сопоставляя результаты, мы неизменно убеждаемся, что реакция и скорость осаждения в пробирках каждой из этих двух групп различны. Но ведь белки и углеводы также находятся в коллоидальном состоянии в живых организмах, и они не могут быть изолированы от Вселенной. Еще одно интервью. Заведующий кафедрой судебной медицины Томского медицинского института Владимир Павлович Десятов нам сообщил. Как судебный врач, я тщательно исследую случаи скоропостижной смерти. Люди, страдающие гипертонической болезнью, общим атеросклерозом, в подавляющем большинстве случаев умирают на вторые сутки после взрывов на Солнце. Причиной смерти служат инфаркт миокарда, кровоизлияние в мозг. Кафедра судебной медицины Томского медицинского института систематизировала большой материал, который неопровержимо доказывает, что взрывы на Солнце очень больно, а часто и смертельно бьют по изношенным организмам. Здесь не остается места для сомнений. Наше наблюдение продолжается уже 16 лет. В Министерстве охраны общественного порядка РСФСР нас принял полковник милиции Леонид Александрович Кузнецов. Аварии и несчастные случаи на автомобильном транспорте нас очень тревожат. Причин много, но теперь выявилась еще одна, неожиданная – Солнце. Оказывается, после больших вспышек на Солнце, примерно через сутки, количество автомобильных аварий увеличивается в 3-4 раза по сравнению, если так можно сказать, со спокойными днями. К такому выводу пришли ученые Сибири, сопоставляя за последние 7 лет количество аварий и их причины с проявлениями солнечной активности.
тайны простираются над нами. И чем больше мы узнаем о небе, тем яснее видим, как много еще надо узнать. Но с каждым веком и с каждым годом все глубже проникают взор и мысль человека в бесконечность мира. Могучая техника позволяет наблюдать таинственные явления, которые не только по виду, но и по малости наших знаний о них заслужили название туманностей. «30 миллионов лет идет свет от такой прекрасной звездной чаши до Земли. Это спиральная галактика в созвездии Девы. Черная полоса посередине – скопление непрозрачной космической пыли. Космос – место пыльное, как сказал поэт. Убегают ли от нас галактики? Создаются или гибнут на них звезды? Может быть, законы нам еще неизвестны и действуют там, в беспредельности? Сейчас мы этого не знаем, но мы узнаем. Мы обязательно узнаем. Человечество еще очень молодо. У него все впереди. И когда кончается ночь, уже не к звездам, а к ближайшей звезде, самой для нас главной, к нашему Солнцу устремляются глаза обсерватории, чтобы раскрыть все его тайны.